Ну, на самом деле, я понимаю, у нас сейчас такое после обеда настроение во всех плавно. До обеда было нормальное, рабочее, хорошее, воевое боевое такое. И мне казалось, она более такое было продуктивное. Я сейчас перейду к своей тематике. Но я хочу сказать, ну, чрезмерно рад то, что Львов нам четвертый раз предоставляет возможность всем регионам Украины быть совместными участниками, обмена опытом, обмена какими-то идеями, пообщаться. Это ну, немаловажный фактор. Единственный город, который может себе позволить во всей стране. Достижения наши ⁇ это хорошо. Но сегодня я хочу в некоторой степени поговорить о том, что мы за э, все эти годы, мы это вот этот весь актив, который неравнодушен к реализации тех планов, которые каждый из нас каждый день делает, мы не можем воплотить и не можем их решить и коснуться каких-то, наверное, общих причин. Я не хочу, не хочу умалять достижения. В каждом из нас, в каждом регионе, во многих руководителей есть у каждого свои достижения. И слава Богу, что они есть. Ведь это действительно элита СМДшного движения. И то, что мы творим... Ну, где-то, наверное, на глубокой старости я хоть шучу и смеюсь, но это будет так, что мы будем своим внукам рассказывать, что мы стояли у истоков этого движения, и каждый из нас что-то смог хорошим вложить, что-то сделать. Кто-то книжку написать, кто-то уже кинофильм показать и э, таким образом просветить всех остальных для того, чтобы тот, кто не знает, что-то посмотрел. Ну, тематика э, выступления была в минулое сучасное майбутнее. Ну, минуло это, бывшее. То есть я хочу на примере города Одессы рассказать. А я уже все в этом году, вот 20 лет, как, ну, не произвольно, но стал участником этого СМДшного движения. Хотя, когда кто в жизни раньше сказал, что я буду причастен к этому, не поверил. Образование музыкальное. но ну, так случилось в жизни, что пришлось посвятить себя этому другому искусству. Хотя это тоже искусство. Так вот, я хочу сказать. Вот на заре становления СМД... В Одессе с 2004 до 2010 год, по 2010 год, такой пик был, было создано свыше 600 объединений совладельцев многоквартирного дома. И провал. Почему? Я думаю, в каждом городе после какого-то года было то есть провал. Почему? Потому что все, что могло прийти и стать СМД, уже стало. И люди надеялись получить и правовую, и экономическую помощь, это в виде местных властей, в виде нашего министерства, в виде нашего государства. А получили? Все знаем, что получили. Нет, ну, я этого не говорил, что обещание. Даже мне никто ничего не обещал. Просто как бы провал был. На жаль, на сегодняшний день, на сегодняшний день, в государстве под именем Украина нету главного закона, который называется жилищный кодекс. Всем же больше десяти лет мы ждем изменений в закон про СМД. Не решены многие вопросы, я не буду их повторять, вы сегодня их довольно-таки ясно озвучили и чуть не побили господина, который удрал. Вот он. Обидно ведь есть? Вот он. Я прошу прощения, вы не удрали. Я снимаю перед вами шляпу, потому что на вашем месте б я удрал. Но я не хочу сказать ничего плохого. Я понимаю, что этого господина прислали сюда, ну, у него должность незавидная. Сегодня выслушать все, но сделать так, чтобы они дальше так же, как делали, так и будут дальше делать. И он не виноват. Он стоит по ту сторону баррикады. Я хочу сказать другое, что монополисты в лице Национальной Рады, да, Национальной Комиссии, имеют, простите, я говорю. Сам. Они имеют хорошего и нормального покровителя. Нашему министерству, я говорю неоднократно уже, нам бы такую крышу, говорила я во Львове, это, нам, бы, нам бы цены здесь не было. К сожалению, почему у нас есть объективные и субъективные причины нет такой крыши. Монополисты Одессы не скрывает от меня в частной беседе, в других беседах, что если нужно решить вопросы, мы в Киеве их решим. И ты ничего не сделаешь, потому что мы знаем, как ты едешь в Киев, знаем, как мы едем. Но это глубоко субъективно. Ну, это мы все понимаем. Почему не решается вопрос? Плохо, что нет представителей министерства. И мне хотелось бы, озвучить то, что одна из причин, по которому не создается дальше и не эксплуатируется СМД, то, что действительно в лице нашего министерства мы не получаем того покровителя, который должны они быть. До недавнего я приезжал в Киев на соседание, неоднократно был такой Александр Николаевич, и был министр, когда я как член Национальной Рады ложил два одинаковых ответа. Это монополистам и нам. В одном пишется, что мы молодцы, в другом пишется, малополисты, клюйте их и добивайте их. Так нельзя работать. Мы не можем так работать. Причины, почему не создается СМД, я попытаюсь немножко раскрыть. Старые дома могут быть, они а не сегодня создавать СМД, если дома валятся, а нет экономической поддержки. Ни местных советов, ни на уровне государства. Сегодня нам предлагаю то, что озвучила моя коллега Юлия Саватюк, перед которой я низко кланяюсь и понимаю, то, что сделано она, это яркий пример. Так должно быть. Так в дальнейшем. Это один из шагов, который должен быть. Это нормально. Ненормально то, что государство устранилось от проведения, то есть от финансирования каких-то капитальных ремонтов. Это очень плохо. Сегодня, если мы заявляем о реформировании ЖКХ, мы должны понимать, что должно быть деньги жильцов, местных советов деньги и деньги министерства. По-другому, без помощи государства никакая реформа не пройдет. Это все отлично понимают. А давайте теперь определимся, а мы сандешники, от кому мы получаем помощь? То есть нас клюют жильцы снизу, нас стараются задавить местная власть и коммунальщики, а где же нам помощь? А где? То есть получается, что мы как бы, как Дон Кихот, сражаемся с ветряными мельницами. А долго ли сможем мы противостоять? То есть у меня зачастую складывается впечатление, что мне, как руководителю СМД это нужно, а больше никому, ни власти, ни местно, ни той, никому не нужно. На, я скажу, на мой взгляд, к чему клонится дальше. Я могу ошибаться, это мое субъективное мнение. Я вижу дальше, что будет, как в Одессе сегодня по новостроям. Сейчас еще остановлюсь немножко. Где создаются? Построили новострой и фирма сама его успешно старается, не все, но эксплуатировать. И создают, живут по своим собственным законам, никому нигде не подчиняясь и никому ничего не должны. Устанавливают какие хочешь тарифы, никаким законом не подчиняется. И они живут, и их никто не трогает, и никто не проверяет. Вот это так. Я понимаю, что в дальнейшем могут быть созданы управляющие компании, а управляющие компании потом будут созданы только для тех людей, которые смогут получить на это лицензию и управлять ими. Вот тогда люди, которые живут в домах, и поймут, в чем. Ведь сегодня, имея хоть ОСМД, они сами участники процесса. Другой вопрос, они не хотят этим управлять. Вам надо этого руководителя, вы управляете. Мы идем, мне кажется, по губительному пути. Мы это власть. Почему? Потому что создал то, они потом под эти управляющие компании создадут такие законодательные акты, что потом люди будут чесать себе лысину и думать, чего мы тогда не сражались. Какие я вижу выходы? Я понимаю, что можно бесконечно рассказывать и все это, понимаете, плакаться. Я вижу в одном не создал всеукраинскую общественную крепкую организацию, которая сможет объединив усилия всех регионов, всех мастей общественных организаций, заставить наше министерство, как заказчика наших законов, заставить Верховную Раду, но мы должны поставить так, чтобы к нам, к нам относились и так, как мы этого заслужили, чтобы нас слушали и могли наше министерство и все остальные органы власти центральные лоббировать наши интересы, не личные, а интересы ОСМД, чтобы нормально прошло реформирование так, как оно должно быть уже 20 лет назад. Спасибо.